Ребенок скрипит зубами днем, скрипит зубами. Доктор Комаровский во сне днем. Скрип, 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 скрип. Зубами можно услышать практически от каждого второго-третьего ребенка в возрасте до 6-8 лет. Это явление врачи называют бруксизмом и не относят к болезням, но и не считают нормой, поскольку в некоторых случаях со скрипом зубами следует бороться. Стоит отметить, что чаще всего дети скрипят зубами по ночам, однако такой симптом может появляться и днем. Почему это происходит и как действовать, если родители услышали от малыша скрежет зубами в дневное время? Причины скрипа зубами днем у большинства малышей, которые скрипят зубами днем в раннем возрасте, например, в 9 месяцев появления такого симптома, связано с прорезыванием молочных зубов. Впрочем, такая ситуация бывает и в 1 год, когда у малютки появляются первые зубки, и у детей постарше, с 5-6 лет, когда начинается их замена постоянными. Из-за болезненных ощущений постоянного зуда дети сжимают челюсти и двигают ими, пытаясь избавиться от дискомфорта. Как только зубы прорезаются, проблема полностью исчезает. Второй распространенной и опасной причиной дневного скрежета зубами у деток 1-го года жизни является изучение своего тела. Как только у малютки появились первые зубки, например, в 10 месяцев, кроха может тереть их друг от друга, заинтересовавшись издаваемым при этом звуком. Как правило, такие эпизоды скрежета зубами недлительны, и вскоре ребенок о них забывает. Другими причинами скрипа зубами днем могут быть нервное перенапряжение малыша, негативные эмоции и стрессы, переутомление и недосыпание, формирование неправильного прикуса, наследственная предрасположенность, нехватка витаминов и макроэлементов, влияющих на сокращение жевательных мышц, увеличение аденоидов. Скрип зубами гельминты, в народе появление скрежета зубами в детском возрасте связывают с заражением глистами, но медики давно опровергли такую связь, доказав, что частота появления бруксизма у деток с глистной инвазией такая же, как у малышей, в организме которых гельминтов нет. Хотя проверить ребенка все же стоит, поскольку глисты довольно часто встречаются у детей и могут вызывать разные нарушения в работе детского организма. Опасность дневного скрипа зубами весьма опасен. Длительный скрежет зубами для тех деток, у которых лишь недавно появились молочные зубки, например, в 11 месяцев или в 2 года. Пока еще хрупкая зубная эмаль под действием трения может разрушаться, а сами зубы могут расшататься. В результате чувствительность зубов повышается, они могут начать болеть, увеличивается риск развития кариеса и пародонтоза. Что делать, услышав скрип зубами днем? Постарайтесь отвлечь ребенка интересным занятием, например, чтением новой книги или веселой прогулкой. Покажите малютку стоматологу, чтобы исключить появление проблем с прикусом и заболевания суставов челюстей. Если врач увидит опасность для зубов, а эпизоды скрежета будут повторяться и во время ночного сна, показано использование капы. Если у ребенка режутся зубы, облегчите его состояние применением специальных прорезывателей, а также гелей с анестезирующим эффектом. Заметив у малыша появление скрипа зубами после эмоциональной нагрузки, обеспечьте малышу спокойную обстановку дома, больше гуляйте. Сделайте крохи ванну с отваром трав, у которых есть успокаивающее влияние. Иногда стоит проконсультироваться у невролога и давать ребенку успокаивающие лекарства. Уделите внимание питанию ребенка, сделав его сбалансированным по витаминно-минеральному составу. Давайте крохи твердую пищу, которую нужно будет тщательно пережевывать, например, сырую морковку. Если ребенок скрипит зубами сознательно, потому что звук ему нравится, расскажите малышу о том, как это вредит его зубкам. Также можно показать крохи фото людей, у которых испортились зубы. Скрипит зубами доктор Комаровский во сне днем. Причина скрипа зубами днем. У большинства малышей, которые скрипят зубами днем в раннем возрасте, например, в 9 месяцев появления такого симптома связано с прорезыванием молочных зубов. Впрочем, такая ситуация бывает и в 1 год, когда у малютки появляются первые зубки, и у детей постарше, с 5-6 лет, когда начинается их замена постоянными. Из-за болезненных ощущений постоянного зуда дети сжимают челюсти и двигают ими, пытаясь избавиться от дискомфорта. Как только зубы прорезаются, проблема полностью исчезает.
Второй распространенной и опасной причиной дневного скрежета зубами у деток первого года жизни является изучение своего тела. Как только у малютки появились первые зубки, например, в 10 месяцев, кроха может тереть их друг от друга, заинтересовавшись издаваемым при этом звуком. Как правило, такие эпизоды скрежета зубами недлительны, и вскоре ребенок о них забывает. Другими причинами скрипа зубами днем могут быть нервное перенапряжение малыша, негативные эмоции и стрессы, переутомление и недосыпание, формирование неправильного прикуса, наследственная предрасположенность, нехватка витаминов и макроэлементов, влияющих на сокращение жевательных мышц, увеличение аденоидов, скрип зубами гельминты. В народе появление скрежета зубами в детском возрасте связывают с заражением глистами, но медики давно опровергли такую связь, доказав, что частота появления бруксизма у деток с глистной инвазией такая же, как у малышей, в организме которых гельминтов нет. Хотя проверить ребенка все же стоит, поскольку глисты довольно часто встречаются у детей и могут вызывать разные нарушения в работе детского организма. Опасность дневного скрипа зубами. Весьма опасен длительный скрежет зубами для тех деток, у которых лишь недавно появились молочные зубки, например, в 11 месяцев или в 2 года. Пока еще хрупкая зубная эмаль под действием трения может разрушаться, а сами зубы могут расшататься. В результате чувствительность зубов повышается, они могут начать болеть, увеличивается риск развития кариеса и пародонтоза. Что делать? Услышав скрип зубами днем, постарайтесь отвлечь ребенка интересным занятием, например, чтением новой книги или веселой прогулкой. Покажите малютку стоматологу, чтобы исключить появление проблем с прикусом и заболевания суставов челюстей. Если врач увидит опасность для зубов, а эпизоды скрежета будут повторяться и во время ночного сна, показано использование капы. Если у ребенка режутся зубы, облегчите его состояние применением специальных прорезывателей, а также гелей с анестезирующим эффектом. Заметив у малыша появление скрипа зубами после эмоциональной нагрузки, обеспечьте малышу спокойную обстановку дома, больше гуляйте. Сделайте крохи ванну с отваром трав, у которых есть успокаивающее влияние. Иногда стоит проконсультироваться у невролога и давать ребенку успокаивающие лекарства. Уделите внимание питанию ребенка, сделав его сбалансированным по витаминно-минеральному составу. Давайте крохи твердую пищу, которую нужно будет тщательно пережевывать, например, сырую морковку. Если ребенок скрипит зубами сознательно, потому что звук ему нравится, расскажите малышу о том, как это вредит его зубкам. Также можно показать крохи фото людей, у которых испортились зубы.